Всем привет, давненько я видео не снимала. Ну да, все думают, у меня дурацкий канал. Я же стараюсь. Такой уж подросток. Вот я. Привет. Поняли? У меня теперь есть подросток. Это котенок, но подросток. Бедняжка спать хочет. Киса, посмотри на камеру. Тебя подписчики ждут. Так, эта игрушка, она ее и реагирует. Реагирует как-то очень прикольно. Да, это мальчик. Шучу, нет, это девочка. Потому что многие думают, что мальчик, потому что почти все хотят мальчика. А не девочка. Кстати, ее зовут Алиса. Окрасок впервые такой. Ну а сейчас я думаю, это меня звали. Меня Соня зовут. У меня есть сестренка. Я подумала, что она тут, а ее здесь нет. Так, сестренку я свою не покажу. Она не любит, когда я снимаю. Вы поняли? В следующем видео я вам скажу рецепт слайма. Ладно. Такое видео. Всем удачи. Всем пока-пока.